What's gonna happen to all those people We're outside the doing gate? everything we can. Now keep moving. Almost there. We're gonna be okay. I love you. В смысле, блять, любят? Oh my god! Hold on. Oh god! Oh god! Fallout 4. Игра, яростно ненавидимая старыми поклонниками Fallout, но популярная у молодых игроков. Еще более казуальная и сконцентрированная на экшене, чем третья часть. Еще меньше Fallout, но плохая ли на самом деле игра? Давайте разбираться. На выпуск данного видео нас вдохновила неоднозначная репутация игры, эксперименты разработчиков... Да ладно, конечно же, это хайп вокруг игр Bethesda в связи с релизом Starfield и тот факт, что видео про Fallout на нашем канале набирает больше всего просмотров. Не будем врать себе и вам, как и не будем тянуть со вступлением. Вперед! Причина номер один. А мне права роботов дороже логики. Фракции. В построении основного сюжета Fallout 4 пытается походить на Нью-Вегас и предоставляет игроку возможность выбрать, за какую фракцию себя проходить. Только в отличие от игры Obsidian, где мы выбирали, чей взгляд на устройство общества нам больше импонирует и какого будущего мы хотим для пустоши Мохаве, в Fallout 4 мы выбираем сторону по ее отношению к правам человекоподобных роботов. Окей, давайте допустим, что у нас тут бегущий по лезвию 2287. Сами-то фракции держат планку Нью-Вегаса, да? Нет. Вот они слева направо. Яйцеголовые, технофашисты, антифашисты, которые на самом деле тоже фашисты. И мистер очередному поселению нужна помощь. Обо всех по порядку. Институт. Несколько часов подаются как главные злодеи игры, но потом выясняется, что у них тоже есть своя правда. Потомки нердов из Массачусетского технологического института, которые после бомбардировки Бостона поняли, что их завалило наглухо. Парни и девчонки решили... Ладно, хуй с ним. И начали закапываться вглубь. Поскольку они были невероятно умными, то смогли и выжить, и отгрохать под землей огромный высокотехнологичный комплекс, и разработать этих самых человекоподобных роботов, называемых синтами, и даже создать телепорт на поверхность, поддерживающий по обратной совместимости Пип-Бой. Имея на руках эти чудо-технологии, ученые занялись практикой, за которую их не взлюбили простые жители Содружества. Похищать обычных людей и заменять их на неотличимых внешне синтов. Один момент. Нахуя? А главное, зачем? Вы можете пройти игру за институт, стать его главой, а их цели так и останутся грёбаной загадкой. Вы придумали совершенную технологию создания синтетических людей, которая требует кучу энергии и ресурсов, чтобы эти люди подметали полы метлой и охраняли вас? В мире, где есть мистер-помощник и робот-охранник, модели явно более простые и дешевые, и при этом более эффективные в этих задачах. А зачем вы подменяете людей на синтов? Чтобы шпионить за жителями Содружества? Зачем? Вы же сами говорили, что они обречены и вам не интересны. Вы создали машины, которые способны испытывать все то же, что и человек, и могут мыслить как человек, и при этом считаете их бесправным расходным материалом? Ну так ставьте эксперименты, которые научная этика не позволяет ставить на людях, и делайте себя долгоживущими, защищенными от радиации любых болезней, далее по списку. Братство Стали. Милитаризированная организация, ставящая своей целью поиск и сохранение технологий. Отличается нетерпимостью ко всем нелюдям, независимо от их разумности. Гулям, супермутантам, синтам. Знаете, что этот Орден Хранителей Технологий хочет сделать с Институтом, наиболее технологически развитой организацией во всей серии Fallout? Просто взорвать нахуй. Как будто во главе братства стоит не старейшина Мэксон, а Адам и Джейми из Разрушителей мифов. А знаете, в чем можно убедить этого самого старейшину, самого фанатичного члена фракции, являющегося концентрированным воплощением всех ее идей? Его можно убедить отпустить синта, который несколько лет провел на одной из высших должностей в братстве. И это в мире, где можно достать информацию даже из небольшой детальки механического мозга. То есть даже если допустить, что он останется верен братству под любой пыткой, его голову можно просто расковырять и узнать все секреты организации. Подземка. Борцуны за права синтов. Считает, что у них есть все те же права, что и у людей.
По этой причине косплеит подземную железную дорогу, переправляющую в 19 веке чернокожих рабов из южных штатов в северные, и переправляют синтов из института на поверхность. Но, как в известном анекдоте, есть нюанс. Под предлогом того, что синту для его же безопасности не надо помнить о своем прошлом в институте, ребята из подземки просто стирают личности своих подопечных, загружая вместо них более подходящие, искусственно написанные воспоминания. Синт, ты такой же человек, как и мы тебя уважаем и относимся как к равному. Но только при условии, что ты забудешь о своей личности, о своем прошлом, о своем доме и станешь тем, кем мы хотим. Нам одним кажется, что это весьма странная борьба с шовинизмом. Наконец, минитмены. Бравые дружинники, защищающие простых людей от рейдеров, диких гулей, супермутантов и прочей напасти. Основаны на одноименной организации, действительно существовавшей на территории нынешних США в 17-18 веках и защищавшей колонистов от бандитов и индейцев. К слову, в честь настоящих минитменов была названа межконтинентальная баллистическая ракета, ставшая вехой в гонке ядерных вооружений между Америкой и Советами. Странно, что авторы Fallout 4 это никак не обыграли. Так вот, минитмены на фоне яйцеголовых, шовинистов-фанатиков и шовинистов-лицемеров кажутся наиболее адекватной и последовательной фракцией, у которых хотя бы есть идеалы и видение будущего содружества. Парни и девушки просто хотят обеспечить жителям бывшего Бостона спокойное и, насколько это возможно, безопасное существование. Но, во-первых, хоть минитмены изначально и мирные ребята, готовые дружить со всеми, словно капибары, если вы решите проходить игру именно за них, то вам придется отказаться проходить ее за институт, на что тот обидится и отправит на вашу базу армию синтов. То есть финал истории все равно сведется к «просто взорвать нахуй». Во-вторых, для продвижения по ветке минитменов обязательно придется строить, развивать и защищать поселения, плюс выполнять однотипные примитивные квесты. Сделаем неудобный клон Майнкрафт и добавим захват районов из GTA San Andreas. А? Великолепный план тот. Просто охуенный, если я правильно понял. Надежный, блять, как доэдрический доспех. Помимо прочего, все 4 фракции напоминают гильдии из древних свитков. Вы можете вступить в каждую из них и выполнять квесты параллельно почти до самого конца. Если с работой на институт это понятно, любая из 3 других фракций посылает туда главного героя в качестве своего шпиона, то, например, одновременная работа на Братство Стали и Подземку ощущается как шизофрения. Как вы уже поняли, фракции Fallout 4 это весьма веская причина его недолюбливать. Да, безусловно, есть дополнение Far Harbor, которое интересные стороны конфликта представляет и ставит перед игроком непростой выбор. И на странности подхода подземки самокритично указывает, но на его фоне основные фракции Fallout 4 смотрятся еще печальней. Чего не скажешь о мире игры. Причина номер 2. Я уеду жить в Бостон. Игровой мир. Да, цветастый, радостный, вообще это не постапок. Верните нам ржавую цветную гамму первых 2 частей. Но, во-первых, цветастый и радостный только в ясный день и далеко не во всех локациях. Во-вторых, Содружество из Fallout 4 — это красивый и грамотно сделанный мир, который интересно исследовать. На уровне открытого мира Содружество — это живописное и разнообразное место, в котором постоянно что-то происходит. И далеко не всегда это что-то перестрелки. Случайных событий много, они занятны и часто служат затравкой для какого-нибудь квеста. Также левел-дизайнеры на полную катушку использовали вертикальность, часто предоставляя игроку тактическую свободу в бою. А местные туманы вы видели? А радиоактивные бури? На уровне же закрытых локаций левел-дизайнеры Bethesda показали похвальный рост. В отличие от 3-й части, редко какое здание хочется назвать перелицованным данжем из TES. Во-первых, места, которые нам предстоит посетить, стали разнообразнее. Во-вторых, выглядят они атмосферно и красиво. Наконец, в-третьих, практически каждая локация Fallout 4 скрывает за собой какую-то историю. Робот-собутыльник, настоящее убежище Волтек в подвале школы, сокровища, спрятанные еще до войны. Игре найдется чем вас увлечь. Вдобавок, по миру игры раскидано множество записок, аудиодневников и мизансцен, которые рассказывают мини-истории. Пускай эти приемы избиты, они сделаны на хорошем уровне и добавляют послевоенному Бостону правдоподобности. Радуют и жилые локации. Даймонд-Сити, Добрососедство, Убежище 81, Бостон Коммон, базы фракций – все они обладают своей атмосферой. Там живут колоритные жители, которые дают увлекательные квесты и имеют интересных скелетов в шкафу. В
В Содружество хочется возвращаться, а нам хочется наградить его как причину любить ролевую игру Fallout 4. Впрочем, а ролевую ли? Причина номер 3. Экшен. РПГ. Fallout 4, как и любую игру от Bethesda со времен Morrowind, принято относить к жанру экшен-РПГ. Разберем, как игра справляется с каждой из этих ролей. Начнем с экшена. Не будем кривить душой, он тут хорош. То, что к разработке боевой части привлекли ребят из id Software, видно сразу. Красивые разнообразные анимации, отдача, импакт от выстрела. Все сделано на высшем уровне для RPG и на хорошем для шутера. Не подкачал и левел-дизайн. Боевые локации собраны как арены, на которых действительно интересно сражаться. А прокачанный перк Кровавой Бани вовсе заставит пустить скупую ностальгическую слезу по серии Soldier of Fortune. А еще здесь очень круто представлена силовая броня. Теперь это не просто какой-то доспех, это полноценный экзоскелет, который меняет и геймплей, и интерфейс, и само восприятие игрового мира. Тебе становится плевать на радиацию, ты не боишься разбиться, упав с высоты. Ты можешь, не напрягаясь, носить одновременно миниган и толстяка, а потом вообще находишь джетпак и становишься ужасом, летящим на крыльях ядерной энергии. Теперь к РПГ. Точнее, к жалким остаткам РПГ. Начнем с ролевой системы. Она максимально упрощена. Роль Special уменьшена еще сильнее. Большинство навыков не наделяет персонажа какой-то уникальной способностью, а дают процентную прибавку к урону, к выносливости, ценности находимого лута и так далее. В квестах в 99% случаев проверяется лишь харизма и удача. В целом ролевая система не является сердцем игры, а лишь обслуживает ее экшен-часть. Диалоги. Диалоги 4-го Fallout не пнул только ленивый. Мы же лениться не будем и тоже отвесим свою порцию. Явно ориентируясь на Mass Effect, Bethesda также сделала систему, где мы выбираем лишь тон реплики нашего протагониста и смотрим катсцену с полной озвучкой и постановкой. Но сделана она, как водится, через задницу. Mass Effect, как бы его ни ругали, предлагал вполне рабочее колесо, в котором каждый сектор играл свою роль, а когда был не нужен, просто исчезал. Bethesda же, не сумев использовать колесо, ибо патент, сделала ромб, не подумав, что он, в отличие от колеса, никуда, черт побери, не катится. Большинство реплик можно разбить на следующие категории. Да, нет, ну не знаю, возможно, давай поговорим о награде, сарказм и насыпь мне еще информации о квесте или лоре. Типовых вариантов ответа несколько больше 4, поэтому идея повесить на каждую кнопку универсальный вариант ответа не работает. При этом разработчики решили всегда задействовать 4 кнопки, даже если сценариев развития ситуации меньше. Это приводит к анекдотичным ситуациям, когда ты говоришь твердо и решительное «нет», а NPC на пару со сценаристом отвечают тебе I don't give a fuck! Да и ключевые слова часто не соответствуют тому, что произносит ваш герой. Перезагружать диалог со словами «Да что ты, черт побери, такое несешь?» в 4-м Fallout приходится гораздо чаще, чем в трилогии про капитана Шепарда. Отыгрыш. Если коротко, он, как и ролевая система, лишь подчеркивает ориентированность игры на экшен. Да, стиль боя тут действительно можно выбрать под себя, а вот сломать дверь силой уже нельзя. Заметить улику в ходе детективного расследования за счет повышенного восприятия нельзя. Используя перк «Наука», починить сломанную аппаратуру вместо того, чтобы носиться по Содружеству за запчастями, ну ладно, так и быть можно. В одном квесте. Про отыгрыш же нарративный, думаем, все понятно из рассказа о сюжете и фракциях. Его нет. Поэтому, несмотря на отличный экшен, вспомним о названии нашего канала и дружно выскажем Fallout 4 наше фи за жанровый перекос. Кстати, о дружбе. Причина номер 4. Если с другом вышел в путь, веселей дорога. Компаньоны. Упрощение диалогов не единственное, в чем Bethesda пошли по стопам Mass Effect. Впервые в игре студии у нас в напарниках не болванчики, вещмешки и не ходячие приколы, а настоящие персонажи, у каждого из которых есть свой взгляд на мир, личная история, характеры и персональные квесты. Ладно, последние есть далеко не у всех. Зато те, что есть, проработаны и правда на совесть. Особенно у Ника Валентайна, самого человечного персонажа игры, даром что синта. Компаньоны активно взаимодействуют с игровым миром, комментируют происходящее с вами, влезают в диалоги, по своей инициативе помогают припасами, обыскивают трупы и сами вооружаются трофейным оружием. Если вы пришли в какую-то жилую локацию, они могут отправиться заниматься своими делами. Например, поболтать со знакомыми или просто сесть отдохнуть и выпить чего-нибудь.
Журналистка Пайпер не забывает о профессиональном долге и берет у местных жителей интервью. Если напарнику неуютно в каком-нибудь заброшенном убежище, или наоборот он находит вид из какого-то места красивым, он не забудет об этом высказаться. Также значительную часть напарников, включая Гули и Синта, можно заромансить. После вступления в отношения, если вы будете спать с вашей половинкой, у вас будет повышаться настроение и увеличиваться получаемый опыт. Даже если это 3-часовой сон на грязном матрасе в логове супермутантов в окружении останков его бывших обитателей. Вот уж воистину с милым рай в шалаше. Вдобавок так получилось, что путешествие с компаньонами обеспечивает 4-му Fallout'у тот самый утерянный отыгрыш. В стремлении завоевать уважение и уникальный перк своего компаньона, или понравиться милой девушке, парню, гулю, роботу, вы будете следить за тем, что делаете и говорите. Если же вы будете намеренно бесить напарника, не ровен час он вас бросит или даже пропишет пару вразумляющих люлей. Да, в Fallout 4 можно путешествовать в компании только одного напарника, поэтому про перепалки внутри команды в духе BioWare стоит забыть. Да, наши товарищи иногда застревают, тупят и руинят стелс, все-таки это Bethesda. Но тем не менее, в компании Ника, Кейт, Пайпер, Кюри и многих других героев игра воспринимается по-новому, и они заслуживают нашей любви. В главных ролях конченый идиот, самый сексуальный мужик в мире, горячая чикса, злодей-британец, так себе шутник, пубертатная язва, какой-то мужик, говнюки, недопонятые гении. И вот 4-й Fallout, имея по 2 очка любви и ненависти, подбирается к последней причине. Совсем скоро решится, смогла ли Bethesda сделать игру нам по нраву или нет. Причина номер 5. Хорошая игра от Bethesda? Давным-давно, еще до того, как Нероварин сошел с трапа корабля в Сейданин, компания Bethesda выпускала много разнообразных игр. Был среди них и шутер в полностью полигональном 3D за год до Quake, и симуляторы драг-рейсинга, и игра по фильму «Один дома». Но потом у компании Bethesda начались финансовые проблемы, и они доверили молодому, перспективному сотруднику Тодду Говарду сделать игру, которая эти проблемы решит. И сделал тот Morrowind. И делает с тех пор Bethesda один конкретный тип игр, и развивается только в этом направлении. Именно поэтому словосочетание «игра от Bethesda» в заголовке взято в кавычки. Что же такое игра от Bethesda? Игра от Bethesda — это когда тебе дают создать персонажа на свой вкус и выпускают в огромный мир. Этот мир осязаем, каждый предмет в нем можно повертеть в руках и забрать с собой. Этот мир открыт, вы всегда можете забраться в любую его точку. Этот мир красив, здесь чарующие вечерние закаты и утренние туманы. Здесь вы можете купить себе дом и обставить его на свой вкус. Можете стать членом любого из множества местных сообществ и поучаствовать в его жизни. Можете совершенствоваться в чем угодно, становиться сильнее, харизматичнее или, например, практиковаться в обращении с оружием. Игры от Bethesda не проходят, в них живут, возвращаясь к своему старому альтер-эго спустя месяцы и годы, чтобы снова погрузиться в этот мир. И как игра от Bethesda, Fallout 4 хорош. Можно детально обставить каждое из десятков поселений, наладить там хозяйство, пустить между ними караваны, обеспечить им защиту и превратить содружество в процветающее место? Замечательно. Можно заселить все эти поселения рейдерами и в их компании грабить караваны? Прекрасно. Можно получить свое личное убежище, заманивать туда жителей и ставить над ними самые изощренные эксперименты? Вообще огонь. Напарников можно романсить? Надеемся, что любого пола и нескольких одновременно, да? Чудесно. Через призму мира, в котором живут, становятся объяснимые фракции, за которые можно играть параллельно. И то, что в этих фракциях вас быстро повышает до руководящих должностей. И фиксация авторов игры на кастомизации всего и вся, и многое-многое другое. Вдобавок, 4-й Fallout избавлен от многих душных элементов, которые также свойственны играм от Bethesda. Инвентарь стал пообъемнее, и вам теперь не придется решать, что выкинуть после каждого обшаренного трупа или ящика. Оружие больше не надо чинить или менять после каждой перестрелки. Да и сами перестрелки отныне не терпишь, а с удовольствием в них участвуешь. Первый случайно украденный предмет владелец молча заберет без последствий. И таких мелких улучшений много. Также с погружением геймера в мир Fallout отлично справляется вступление. Мы, как и главный герой, впервые видим постядерную пустошь. Такой прием во многом уравнивает игрока с протагонистом. Мир вы исследуете вместе, а вопросы вроде «кто такие гули» или «почему у этой коровы 2 головы» не звучат глупо.
Для новичков серии, которым сложно освоиться в спрайтовой изометрии и пошаговых боях, Fallout 4 — хороший способ знакомства со вселенной. Да, если бы не кастрированная ролевая система и примитивный диалоговый ромб, у Fallout 4 было бы больше фирменной бетездовской свободы. Однако им мы уже отдали должное в первой причине. В целом же, Fallout 4 дает те ощущения и эмоции, которые ты ожидаешь от игры Bethesda. Поэтому решающее очко уходит в причины любить игру. Что ж, Fallout 4, хоть и не без труда, но завоевал приз симпатии редакции RPG Geeks. Bethesda, как и умеет, сделала игру, которую не очень хочется проходить, но в которой нравится просто находиться и взаимодействовать с иммерсивным и осязаемым миром. Да, Нью-Вегас умудрялся делать и то одновременно. И мы не спорим, он лучше. Именно поэтому в материале о нем мы рассказывали, почему его любят. А сегодняшнему герою пришлось долго доказывать, что он достоин любви. Окажется ли достоин любви Starfield? Узнаем. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить наше мнение о новинке Bethesda. А пока, до новых встреч на RPG Geeks. The pod will decontaminate and depressurize you before we head deeper in the vault. Just realize. Time for a whole new life. Resident secure. Occupant vitals normal. Procedure complete. In 5, 4, 3, 2, 1. Hey, you. You're finally awake. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is all